Здорово, друзья, с вами мистер Дэн, и сегодня мы поиграем в игрушку Мотор Депот. И сегодня мы поиграем на сервере, ну не знаю, то люди играют, такс. Все нормально, идет стрим. Так. Пацаны, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Тут у нас будет много разных РПшек и все остальное. Ник у меня тетя Даня, нормально. Если меня встретите, ну, просто встретите, норм. Мой песок, старая добрая РП. Нет. РП, ПДД и здесь есть. Так. Так. Здорово. Меня слышно? Пацан, меня слышно? Давайте в чат напишем. Давайте поглянем. СССР ДПС. Сейчас, если он ответит, то я скажу. Ну, в чат голосовой напишу. Депос, что ли? Ну, блин.
Привет. Слышно или нет? Да меня слышно? Пи. Слышно меня? Насрать, поехали дальнобоем будем. Стой, желтый, блин. Влад СССР, стой. Ты где так бороду сломал-то? Влад СССР, не тарай. Дебил, что ли? Ты что тараешь? Толпой, блин. Ту-ту-ту-ту-ту. Дебил, не тарань. Дебил, куда пошел? Дебил!
Ладно, друзья. На этом можно заканчивать. Вторая серия выйдет завтра. Давайте, пока.